поэтому солдат должен вернуться домой, вне зависимости от разных Тихо. моментов. Спокойно. В Амурском крае спасли амурского тигренка, который угодил в капкан. Кирюш. Серьезных травм у животного нет. Капкан был рассчитан на барсуков, но спасательная операция заняла около Филька. 4 часов. Трехмесячному Фильчик. тигренку ввели наркоз, освободили, обработали раны и после осмотра решили Ты что там оставить хулиганишь? в естественной среде обитания. Э. Детенышам специалисты обнаружили следы Бледос. матери тигрицы. Есть надежда, что семья Десинтоз. Проследить за животными помогут специальные фотоловушки, которые установили на местности. Дася. Кроме того, эксперты рядом нашли Да еще синтоз. 11 капканов, все Ты чё хулиганишь? обезврежены. Кашос. Конкурс, который открывает дорогу на самые известные сцены Да. в российской столице, объявили лауреатов опералии. На карте престижного музыкального состязания Москва уже второй раз, а еще Париж, Мадрид, Вашингтон. Крайне сложное решение жюри. Как отметил учредитель конкурса Пласидо Доминго, на сцене тех, А кто тут уже Феликс. завтра станет звездами оперы. Филь. Анна Курбатова услышала голоса победителей. Ну посмотри сюда-то. Ах ты, зараз такой. Есть такая традиция. Не хочет В финале смотреть. операли вашу гримерку. Он обязательно постучится Нихуя он. в король оперы, маэстро Пласидо Доминго. Включаем. Филь. Чтобы дать Филя. Тебе нужно просто пожелать удачи, ну О, сука или какая, а. Господи боже, наказание. Бог. Какой бог таких бледей наделал, а? это финал. Фель. 11 конкурсантов из 6 стран. России, Южной Кореи, США. Бля. Смотрите, я так счастлива, я очень счастлива. Узбекистана, Армении. Женька. Ой, я не могу. Чего? Прости меня, Фельчка. Ух ты. Фелька. Ты мой хороший парень. Хороший. Прости меня, хулиганку. Ой. Ой, я не могу. Филюшка мой, да, ты мой хороший. Фельчка. Да, Фелюш? Фель. 8 лет назад, но сам ни разу не голосовал. Вот и Фелюш, весь вечер провел за дирижером. ты что задумался? Ты не обращал на меня внимания. Пришлось на тебя кинуть крышку торта.